Разрисовал объект культурного наследия. В Ахитовском районном суде рассмотрели дело в отношении 26-летнего Павла Булыгина. Жители Нижнего Новгорода обвиняют в том, что мужчина в марте этого года, будучи нетрезвым, нарисовал граффити на стене одного из зданий в Казани. Позже выяснилось, что это было историческое здание МВД. Мужчину задержали, а свою вину он признал лишь частично. Почему, узнает Нафиса Минязова. Приехал просто посмотреть. Как вам Казань? Погода была не очень, и вообще все так сложилось. Еще до судебного заседания молодой человек делился воспоминаниями о том вечере. Отметил, что в марте приехал в Казань из Нижнего Новгорода полюбоваться красотами города. Чтобы развеять скуку, в пасмурную погоду решил выпить, а находясь в районе парка Черного озера, вспомнил, что у него с собой были баллончики с краской. Решил разрисовать несколько зданий, только выбрал, как оказалось, не те. Один из них был объектом культурного наследия. Я не знал. Не знаю, что это объект исторического наследия. Да. И если бы я знал, я бы точно не рисовал. Тем более, как я знаю, там главное управление МВД. И типа у нас главное управление находится за забором, до него вообще не добраться. А там просто, как я понял, там была просто белая стена. С тех пор жизнь молодого человека сама наполнилась красками, только уже не яркими. В отношении него возбудили уголовное дело по статье «Уничтожение или повреждение объектов культурного наследия». Подозреваемого задержали через неделю в родном городе. Вычислить его помогли камеры наружного видеонаблюдения. Кроме того, на стенах здания он не забывал и упомянуть о себе. Ну вы вину признаете, что действительно там разрисовали здание? Ну да. Если я здесь нахожусь, я бы мог сейчас уехать куда-нибудь и прятаться. На судебном заседании зачитали обвинительное заключение. По материалам уголовного дела общий ущерб, нанесенный всем объектам, превышает 18 тысяч рублей. На старт процесса явилась только одна потерпевшая, представитель управляющей компании. На суде она заявила, что в случае возмещения убытков претензий к потерпевшему иметь не будут. Подсудимый обещал отдать деньги всем, кто пострадал от его рук. Следующий процесс состоится уже 13 сентября. Нафиса Минязова, Константин Бушуев, вызов 112.